А мы оттуда едешь встречать? Вот пришла красавица. Заходите. Сегодня будем с вами Заниматься вокалом. Друзья мои, присоединяйтесь к нам и смотрите нас с экранов своих телевизоров. Давайте познакомимся. Светлана Багдасарян, магистр консерватории, преподаватель вокала, ученица Бедроса Киркорова. Дорогие друзья, здравствуйте! У нас продолжается передача «Мастерская образа». И сегодня мы находимся в студии вокала у Светланы Багдасарян. Кто такая Светлана, мы сейчас вам расскажем. Здравствуйте, я Светлана Багдасарян. Сегодня мы находимся в моей авторской студии. Я магистр консерватории, певица и педагог по вокалу. У нас сегодня будет проходить мастер-класс по вокалу. И из чего же будет состоять урок? Будем тренироваться, петь, будут уроки вокала, как расширение диапазона, диагностика диапазона, дыхание. То, что могу, сегодня буду делиться. Пишите дневники конкурса на радио Апельсин. Как вас зовут? Ирина. Ирина, ага. Да. Ну, здравствуйте, Ирина. Я для вас буду проводить мастер-класс по вокалу. Все, что могу, буду делиться с вами. Ну, расскажите немножко о вас. Именно что касается вокала. Сколько вы связаны с музыкой? Насколько я связана с музыкой? Я закончила музыкальную школу по классу домры. Это было давно, причем училась в музыкальной школе, потому что 2 года я ходила на оркестр, в оркестр ходила, играла. Мне очень нравилось играть в оркестре. А так, что касается моего представления «я» и пения, то, мне кажется, тут сложности есть какие-то. Ага. Я не тот человек, который поет в душе, это не про меня. Я даже в ванной не пою. Угу. Тогда мы будем технически учить петь. Ну, пение начинается от диафрагмы. Вот впервые будем учить, как дышать для вокала. Ну, давайте как-то пробуем. Ирина, ну ты как всегда пришла первой. Скажи, тяжело было найти? Ты шла пешком от метро или ехала на такси? Я шла пешком чуть-чуть и на автобусе там через остановку. В принципе, от метро, наверное, минут 9. Нормально, можно самому найти. Ты первый раз здесь? Да. Класс. Итак, начнем. С фортепианой, да, что-то петь. А потом, если хотите, я могу включить здесь, что вы хотите прям. И с микрофоном все как надо. И матушка земля прям, или как-то Анастасия сказала. Да-да. Я просто слов не знаю. Ну, я думаю, что вы знаете эту песню. Мама, мама, Мария, мама, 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 Мария, мама, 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 Мария, mama, mama, Maria, va. Un gatto bianco con gli occhi blu, il vecchio vaso sulla TV, e nel fumo delle candele, le guance rosse, rosse come mele, un filtro contro la gelosia, una recita per allegria, nel bel mistero, ma nelle stelle, e poi te dice solo cose belle, mamma, Мама Мария, mamma, Мама Мария, mamma, mamma, Maria, mamma, Maria, ma. Еще разок, мама Мария. Только выше. Сам можно? Мама Мария, мама. Да, где тонус? Мама Мария, мама Мария, Мама Мария, мама. О, тонус нужно, вам энергию нужно давать. Не хватает немножко, но если бы учились у меня, я бы... Сейчас. Оформленный крик. Пение использует это, чтобы помощнее звучать. А то
А то вот это то, что мы увидели сейчас. Пробуем? Ну, рискуйте, давайте. Так, Все есть. так. Мощно, да, так? Да, вот Грудь прям мощная. как говорите, так и пойте. Ми. Не, а еще. Вот, да, вот. А если вот еще и Настя приседала, то у нее получилось то, что нам надо. Пробуем, давайте. Смотрим, сколько у вас. Много, говорю, я же тут. Ну, минута. Вот это у меня ученица уже 1,5 года ходит. Но я сейчас просто прогресс из новичков. Ну, вот тоже минута 1 секунда, минута 33 секунды. Ничего себе, минута 30. Вот, 45 начала, например. Минута сегодня дышит. В настоящее время. Начала. 4. Ну, вот у всех разные цифры. Вот 40 на пробном, 55, минута 4 уже. Реально все. Так что Потому что, мне 35 кажется, был на пробном. Сейчас дышит минута 11 секунд. Так, вторая для вокала. Это наш аппарат. Артикуляция должна работать правильно. Я сейчас упражнение дам, и попробуем с вами делать, да? Б. Чувствовали живот? Б. Это живот. Б. Б. Ну, это моя, Да, есть моя сверху. специальная распевка. Ну да, Б. Вот, Б. Так, сверху. возьмите. Ой, там что-то упало у меня. Ну, ладно. Ага. А, ба, бе. Да. С этого. Смотрим, как аппарат работает прямо здесь. Потому что когда непонятных мест. Ба, бе, би, бо, бу, бы, бе, бю, бя. Ба, бе, би, бо, бу, бы, бе, бу, бя. Вот эта согласная буква надо совместить гласными. Мгм. Мы можем медленно делать. Да. Бе, би, бу, бу, би, бу, бу, би, бе, бю, бя. Дашь стаккат, задача сделать стаккато, Мгм. вот прям стрелять. А второе должно быть легато, совместить. Мгм. Ба бе би бо бу бы бе бу бя. Давайте. Сначала легато или стаккато? Сейчас. Сначала стаккато, Стаккато. вторая Мгм. легато. Бя. Ага. Ба, бе, би, бо, бу, бе, бе, бю, бя. Молодец. Давайте немножко ускорим. Ага, Ага. хорошо. Немножко скорость дам. Ба, бе, би, бо, бу, бы, бе, бю, бя. Ба бе би бо бу бы бе бу бя. Ба бе би бо бу бы бе бу бя. Ну, хорошо. Можно серьезно. Приседаем, это безопасность прям для вас. Мгм. Потому что педагоги не обращают на это внимания. Верхний регистр – это очень опасно. Можно очень резко вредить связке. Мы здесь прям расширяем диапазон. Потому что если хотите много чего петь, иметь большой репертуар, надо иметь диапазон. Для этого надо и вверху открыть ноты, и внизу. Ну, чтобы считаться хорошим певцом или певицей, как минимум надо иметь 2 октавы. Мгм. Ну, это прям с мощным голосом. Там голос можно закончить инструмент. Сейчас мы будем одну распевку делать. На верхние ноты, где уже для вас дискомфортно, мы будем приседать. Прям вот так. Да? Прям тот момент, да. Ну, когда мы приседаем, просто физиологически наш организм не может ноты взять вот отсюда. Все, мышцы работают, начинают работать. Мгм. Ну, упражнение будет легкое, чтобы вам прям сильно не... Вот такая простая распевка, и на это будем расширяться. И я сейчас просто наверх покажу, как состояние плеч. Да. И когда вот этот верхний регистр, когда для вас, ну... А, он видно. Кстати, человек сам, когда смотрит, и всегда в кабинете вокала бывает зеркало, а у нас большие они. Почему? Потому что вы сами можете исправить все это. У нас вот мышцы живота. Дышите, пожалуйста, просто берем вдох и выдыхаем. Угу.
Угу. Кстати, у вас прям работает диафрагма. Спортом занимаетесь? Йога или там, не знаю, просто с диафрагмой дышите? Да. Нет. Кстати, у тебя все здесь. Да? А ну давай еще. посмотри. Просто дышать. Да. Можешь во что-то удивляться прям резко вот так? Вот, посмотри, у тебя 50% Да. поднимаются плечи, а 50% дыхания здесь, а половина прям здесь, грудной. Ой. Ой, животом. Да, животом надо, посмотри. Ну, смотри, здесь возьми у меня и посмотри, как я тут. Когда берем дыхание, у нас должно заполняться здесь и здесь только. Спина тоже очень эффективно работает для диафрагмы. Комфортно не было. Или караоке, как вы хотите. Все могу. Так, все это. Ну, в общем, Только если не хотите взглядывать текст, то... вот, текст. ну, «Матушка Земля», мне как припев, мне кажется, я знаю. Больше ничего не знаю. Вот. А это русский народ. Подготовилась, да? Когда Да, «Матушка Земля», без потому что проблем. у меня дочь крутит постоянно эту «Матушку Землю». Можете телефоном поставить здесь текст, и вот и все. Да. А так есть. Ну, еще какую-нибудь русскую народную. Вот, есть. Леонид Быков поет. Ее там в этом фильме. Да? Да. Начнем. Я его... Раз. Соловья запись, листочек, сок березовый голосок. Тишины послушать мой, прокатит плеск густой. Помахать березкой новой, про него и про любовь. Занозонька, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Сколько мне еще годочков у кукушки поспрашать, про любовь свою девичью на ромашке погадать. Ключевой воды студеной, соток свежего меху, в чистом поле темной ночью в небе звездном утону. Матушка Земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка Земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Ну вот попадает в ноту, видишь? Матушка Земля, для меня святая Русь. Матушка Земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька, для других занозонька. Ну здесь попадайте, знаете, этот верхний, кстати. Матушка Земля, белая березонька, Матушка Земля. Ну вот видите, вот как-то попадайте верхний, а где-то прям понижайте. Вот. А если где прям я почувствовала, где вот прям вам мелодия прям уже сидела, там вы попадаете. Здесь вопрос то, что вы не рискуете, как будто страх, знаете, блок стоит, все блок стоит. А у нас как-то из природы никаких проблем нету. Это мы блоки сами создаем все эти проблемы. Понятно. Ага. Вот эта часть, когда пели, вот Скажи, что надо делать, чтобы убирать блоки. приседать, расширять диапазон. Поем. Ну, эти все распевки вам проводят туда, вот вы идете тот пути, чтобы потом вот здесь, в всех песнях, где есть вот эти верхние ноты, где есть вот эти проблемы стоят, чтобы вы легко взяли их. Сейчас, были места, где взяли, были места, где нет. Просто как будто случайно. Были места, где попали. Нет, когда вот... хоть если бы си петь до, то этот ля для вас будет
Простите, но пофиг. Припев этой же песни. Калинка моя, в саду ягод, калинка, малинка моя, калинка, калинка, калинка моя, в саду ягод, калинка, калинка моя. И все? Не, у меня и так красавица душаница, полюби меня, полюби меня. Кстати, держать минуту, там 60 секунд. Сколько там тактов зайдет? Мнение есть, очень много там. Да, много. Много. А сейчас стартовый, когда вот, ну, у вас неплохо было дыхание, но дальше где-то 20-25 секунд. Ну, по-лучшему 30. Мгм. А это надо развить. Решите там стартовый итог у вас. И потом, ну, можем это по номерам. И я вам скажу, что делать, чтобы... И я... Ну, голос, как ты говоришь, вот прям грудным, да, как ты говоришь, так и надо петь. То, что мужской тесситура, это мужская тесситура уже, Сложная дорожка. Да, ладно. как-нибудь. Запомни, каким он был, где сердцу ты любовь простил, где закрываются глаза, приходят снова сны непонятные уму, заполнят светом пустоту, со вспышкой света вокруг все исчезает, медленно ночь. Пульс усыпляет, снится небу снег, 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 и тьма за облаками, мечты твои чисты, я знаю, снег, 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 летит с небес летая. Ты рядом хочешь быть, я знаю. Мы души греем каждый год, уходит солнце в небосвод, и удаляясь от звезды, все станет белым. Кристаллы снега упадут, они остались в лесу, и я на тебе рисую, и он сверкает медленно ночь, пульс усыпляет, и снится небу снег, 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 зима за облаками, мечты твои часы, я знаю. Снег, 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 летит с небес летая, ты рядом хочешь быть, я знаю, знаю. Последний, да? Припев. Часы. Боль ушла, а покоя тишина, а где-то бред, а где-то ты, и мир когда-то был на ночь. Пульс усыпляет, и снится небу снег, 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 зима за облаками, мечты твои чисты, я знаю. Снег, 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 летит с небес летая, ты рядом хочешь быть. Снег, зима
твои часы, я знаю, снег, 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 лети себе снегая, ты рядом хочешь быть, я знаю. Я спела, что можешь прокомментировать. Ну, кстати, я заметила, что у тебя, ну, я не смотрела, не делала от тебя диагностики диапазона, но я скажу, что у тебя неплохое оно. И здесь и нижний регистр есть хорошие ноты, и верхние. Ну и как всегда, ты где-то вот этот взяла их, а где-то нет прям. Ну, последний припев был... Да, последний припев был хороший. Нет, там этот последний припев был неплохой, кстати. Распелась, да? Чуть-чуть? Да, распелась и взяла. Ну, я так послушала, как вы поете. Все вы талантливые, хорошие. Главное, что настроение у вас, позитивный настрой, то, что мне нравится всегда. Но вокал что? У нас требует труд и регулярных занятий. И все исполнится. Желаю вам всех удачи. Приходите ко мне, записывайтесь, пока есть места. Буду делиться с вами своим опытом. И мы вместе пройдем путь от самых основ до вашего первого выступления на сцене. Спасибо студии вокала. Еще приду, потому что здесь атмосфера очень классная. И что очень интересно, не совсем стандартные занятия, которые я себе представляла. Что это вот такая, как в музыкальной школе. Это не совсем такие стандартные занятия, которые в музыкальной школе, что давайте там распевку, там, не знаю, там аккорды петь. А это было очень энергично, интересно и с душой. Спасибо. Спасибо, Алина. Да, сегодня счастлива. Оказывается, у меня есть голос, я могу петь. И самое главное, что есть некие блоки, но это блоки не физиологические, это блоки, которые стоят в моей голове, и все просто. Получается, нужно тренировать. И спасибо огромное, что показали вот этот путь. С детства внушали, что нет голоса, петь не можешь, ну и вообще зачем тебе туда надо. Оказывается, это тоже бывает приятно, интересно, забавно. И теперь взяла для себя несколько фишек. Оказывается, можно расширить себе диафрагму. И оказывается, я умею дышать диафрагмой. Это тоже... Умею петь. Ну, умею петь, понятное дело, пока еще маленький, но в принципе не все потеряно, оказывается. Что перспективы есть. До новых встреч! Смотрите в следующей серии мастерской образа. Представляешь, шторы? Потолки. А сколько тут? Гостиный двор. Ой. Сегодня мы здесь, дорогие друзья. Марина, мы рады вас приветствовать. У вас шикарный бутик. Сегодня мы здесь в вашем арт-пространстве делаем 5-й день съемочный, заключительный. Съемки, финалы, я так понимаю, да? И то, что вы делаете, это прекрасно. Женщинам это настолько необходимо, особенно помощь женщине в виде вас. Я уверена, что вы справляетесь с этим наилучшим образом. И я со своей стороны готова вам помогать, представлять пространство, возможно, одежду нашего бренда. Мы шьем для детей, для девочек, для женщин разных возрастов. И сейчас работаем над градацией больших размеров. Это 50, 52, 54. Ни один образец отшивается для того, чтобы получить нужный результат. То есть